тонн в год, что является очень малой продукцией. <с Efendimiz> Сама Мисемрия, здесь владелицы их двое, то есть это Кристина и Стоян. Кристина отвечает за производство вина, то есть все рецепты, рецептура, которую вы попробуете, все будет именно по рецепту Кристины. А муж Стоян занимается виноградниками, виноградники находятся недалеко отсюда, это город по море э, там около 10 э, гектар земли у них белых сортов винограда, и также центральная часть яку. В Болгарии это красные сорта винограда. Начинаем мы с белого сухого вина. Здесь у нас сорт винограда Димят. Димят это типично Болгарский. Линар. По регионам Болгарии он не распространен и в других э, местах тоже нет. Сам, само слово мавруд происходит от слова, греческого слова «мавр», то есть «черный». Маленький именно виноград, черный, темный, и очень у него толстая кожица. случае, виноград. растет Вино делается на основе белого вина шардоне. Когда белое вино шардоне закончило свою ферментацию, мы добавляем зеленый миндаль. Перетираем его в пасту и добавляем в шардоне. Это все вместе около года настаивается. После идет добавление меда. И, и это, и это уже, для это, уже это не является крепленным вином. У нас ни одно из, вино, из вин не крепленное. Это есть крепленное, что это означает? То, что вино было добавлено либо сахар, либо, либо спирт. Это считается именно крепленным. А если говорить про наши вина, нету добавления ни спирта. Какое вино вы не найдете? А, и еще одно вино, которое она сделала в 1998 году, это вино было на насойке лепестков роз. Здесь у нас белое вино Шардоне, ему добавляются лепестки розы массена. это все вместе полгода ферментируется. Потом идет фильтрация, еще раз добавляются лепестки розы. Ну я понял, это розовый, чисто, так сказать, чисто болгарский. А вот эти два чайная роза. どういうこと